В этом зале мы приняли закон о некоммерческих организациях, по которому старались предотвратить финансовую помощь из-за рубежа нашим некоммерческим организациям. И в связи с этим прекратилась деятельность агентства по выделению грантов USAID, прекратилась деятельность функционирования радиостанции «Свобода» с 10 ноября, вот уже почти неделю. Не финансируется журнал New Times, который в свое время выходил под русским названием «Новое время». Но американцы не хотят успокаиваться, и Хиллари Клинтон напрямую на весь мир заявляет, что не найдут обходные пути. Вот такой обходной путь они увидели в активизации деятельности фонда по экономическому и правовому развитию. Он в США создан в 2008 году, филиал открыт в России в 2009, но наибольшую активность стал проявлять в этом году, когда мы приняли некоторые законы, которые вызвали неудовольствие американской стороны. И закон новый об НКО в части финансирования из-за рубежа, и об иностранных агентах, и о проведении митингов, и новое, более такое глубокое понимание понятия измена Родины. Это им не нравится, что они видят, что в этом смысле сужается поле для их деятельности. Какова цель их деятельности? Красивые лозунги: экономическое развитие, правовое развитие, правосудие, демократия, фонд развития демократии, образовательные программы. Все великолепно. Культура и образование. Зачем бы здесь, казалось бы, нам с вами сопротивляться или искать негативные оценки? Но если присмотреться более внимательно, то вы увидите, что все финансирование идет на организации, которые выступают против России, против, с антигосударственными лозунгами. Стараются расшатать все, что можно у нас. То есть повторяют все то, что делалось при Ельцине, значит, сразу же после незаконного расчления СССР в декабре 1991 года. Да, и до этого они уже здесь работали, подыскивали новых лидеров, создавали, участвовали, или рекомендовали создавать нужные для них партии. Но сейчас вот пошли таким путем по активизации этого фонда. И опять куда они идут? Новое у них направление в правосудие. Пытаются активно влиять на нашу систему. Многие суды отказались, некоторые, к сожалению, сотрудничают. К чему это приводит? Вот создан патентный суд. Вроде бы хорошо. Нам нужен патентный суд, так же как административный суд. Я уже об этом говорил, в Конституции заложена норма административных судов. Но это мы сами должны создавать. Неужели вы не понимаете, что если американцы участвуют в создании какой-то структуры на территории России, то цель только одна – получить дополнительную информацию через эту структуру. Красиво, патентный суд. А что он будет рассматривать? Споры по патентам. А что такое патент? Изобретение. То есть американцы получат доступ ко всем изобретениям на территории России. И будет прямая связь между патентным судом, организацией Роспатент, регистрация, будет информация, сколько, где живут эти наши новые изобретатели. А потом звонки будут раздаваться нашим, так сказать, конструкторам, изобретателям, которые пока, может быть, и не пристроены хорошо. Предложение выехать в США и так далее. То же самое с системой образования. Вроде бы хорошо, но воздействует на студентов юридических вузов, поскольку им выгодно нашу систему судебных органов под американскую подогнать. А для этого надо заранее готовить студентов, юристов. И они подкатывают то к юридической академии, то к академии правосудия и к другим. По экономике то же самое. Надо же экономику вести в том же направлении, как при Ельцине. Для этого опять финансируется фонд Гайдара, летние программы имени Гайдара, летние лагеря для экономистов. Там тоже, так сказать, вбиваются в мозги такие модели, какую они применили при приватизации, когда лучшие куски собственности оказались в чужих руках, в грязных руках, в криминальных. Поэтому вся деятельность их направлена на одно – ухудшать положение в России, но под хорошими вывесками. Здесь про армию говорили. Не интересуют их наши танки и ракеты. Никакой континентальной войны не будет.
Даже точной войны не будет, как сегодня Израиль бомбит Газу или Газа ракетами забрасывает Израиль. Даже этого у нас не будет. Борьба идет за умы. Вот здесь они день и ночь, пока мы здесь сидим, они около всех вузов, научных центров, около всех правозащитных организаций, около таких радиостанций, как «Эхо Москвы» или журнал «Нью Таймс», где главный редактор Евгений Альбац. То есть воздействовать на умы. Им нужно побольше таких, как Стрелок из Медведкова. Побольше вот таких вот решений, которые вот в ближайшие дни вынесет суд по делу, значит, Мирзаева. Когда все наши эксперты не могут понять, от чего умер Агафонов в Москве год назад. Вот ударил он или он упал? Ну, то ребенок скажет, он упал, почему? Потому что ударили. Ну, прямая связь. Мы водителя наказываем из-за ДТП. Он что, выехал сбить человека? Он не знал, что он собьет человека. Но мы его наказываем, потому что он знает, что он за рулем. Что не превышай скорость, не совершай маневры. Люди могут оказаться перед двигателем. Ему даем 5 лет, 7 лет, 8 лет. Он, водитель, не хотел никого убивать. Здесь человек знает силу своего удара, но наше правосудие уже вот целый год они мучились, не знали как что. Вот сейчас 27 ноября выпустят его. Ибо в СИЗО срок день за два. 2 года прокурор. Видите, какой добрый прокурор. Аналогичный случай. В Самарской области и Свердловской, там тому, кто нанес удар, 15 лет. Но там оба русские, и жертва, и нападающий. А здесь президент Дагестана на всю страну говорит, вмешивается в правосудие. Ему кажется, что его мальчика обижают здесь. Русский мальчик гниет уже в сырой земле московской. А южный мальчик говорит, надо как же так, что же? Это же достояние республики. Вот такое правосудие нужно американцам, чтобы всю информацию в Америку, а в судах сталкивать людей по национальному признаку, по религиозному принципу, навязывают кодекс этических норм, который в США создан. Но они нам уже Конституцию сделали, по которой мы сегодня мучаемся, никак не можем иметь нормальные, так сказать, органы власти по принципу разделения властей. Может быть, сегодня новый председатель Госдумы, новый состав Думы, мы добьемся все-таки, чтобы Государственная Дума стала действительно самостоятельным органом, как записано в Конституции. Но те, кто ее делали, это опять люди с Болотной. Шейнис туда ездил, кто-то из коммунистов ездил. Они все переписали, что в США. Мы до сих пор мучаемся. Это формулировка США. Мы многонациональный народ. В США, да, многонациональный. Там не было коренного населения из Европы, там были индейцы. Но у нас-то есть коренное население. Мы всем дали название там, всем республикам указали их. Про русских забыли специально. Заложить мину. Вот она через 20 лет начинает срабатывать. Теперь им нравятся русские марши. Теперь русского можно убить, отпустить. Теперь в трамвай забегает группа товарищей. Преступления совершают у любого народа. Но русские парни в Махачкале не забегают в трамвай, никого не режут. Разница есть. У нас сталкиваются группировки. Полно бандитов, полно негодяев, полно мошенников. Друг с другом сталкиваются. Это во всем мире. Но вот такие действия, как у ночного бара убить человека или в трамвай ворваться, к сожалению, имеют какую-то специфику. И это все выгодно американцам, поэтому им нужна демократия, при которой мы будем после каждых выборов переживать. Когда у нас 6 парламентов, ЛДПР в 4 не допустили вообще. Хотя в Краснодарском крае за нас в Новороссийске было 20% ночью, в Сочи было 30%, в результате 5%. Даже ниже, чтобы ни одного не было мандата. Настолько обнаглели, что даже одного мандата не захотели, чтобы у нас был. А там 100 мандатов. Видите, какая демократия у нас краснодарская, правосудие дагестанское, так сказать. Какие-то там есть сибирские акценты. Специально, чтобы вот так растравить всех. Всех столкнуть и всем помешать. Вы 100 раз уже, наверное, видели и читали то, что сказал Ален Даллес в 1945 году. Каждое слово сегодня соответствует уже реальным фактам. Тогда прогнозировалось, мы сделаем, уже все это сделали. Все, что он завещал, как страну нашу с вами сделать слабой, все это, пункт в пункт, они уже выполнили. Всех стравили, всех очернили, и патриотов высмеивают. Русский марш нельзя. В трамвай ворваться, порезать русских можно. Вот хорошая ситуация. Что будут думать русские об этом? Значит, критикуют русский марш, но, пожалуйста, в трамвае или свадьбы по Москве.
Вот там у себя в Азербайджане стрельба во время свадеб. Я много был на Востоке. Стреляйте там, где у вас такой обычай. Есть обычай воровать невесту. У нас-то не принято. Самые разные обычаи есть. Есть обычай... Спасибо.